Я поселилась в том доме в конце апреля. Девятиэтажка стояла в хорошем районе. Обычная серая панелька, ухоженная, создающая ощущение благополучного дома. Внизу палисадник с тюльпанами, шиповником и кустами герани. Двор был полон окрашенных лавочек. Свежая детская площадка. Вся парковка занята автомобилями жильцов. Сам подъезд был чистый, опрятный. На нескольких этажах даже висели небольшие картины. Возле окон стояли цветы, свежевыкрашенные стены, чистый незассанный лифт с новыми кнопками. Для съемной квартиры в старом жилом фонде почти роскошь. Квартира, которую я сняла, была на 8-м этаже. На площадке 4 квартиры, разбитые на 2 секции. 2 квартиры справа, 2 слева, и каждая пара отгорожена общим тамбуром. Я жила в правой секции. Квартиру рядом занимала престарелая соседка. Дверь у меня с виду была добротная, стальная, довольно тяжелая. Открывать ее приходилось с небольшим усилием. Работала я из дома, вела небольшой видеоблог. Не миллионы просмотров, конечно, но достаточно, чтобы жить спокойно. Я снимала обзоры, разговорные видео, иногда стримы. Мне были нужны тишина, стабильный интернет и более-менее приличный фон за спиной. Новая же квартира предоставляла все эти условия. Поначалу я даже обрадовалась соседке, а именно тому, что она пенсионерка, а не какой-либо неспокойный представитель молодежи. Соседке было лет под 70, может чуть меньше. Маленькая, сухонькая, в вязаных кофтах, с мягким, почти виноватым голосом. Такие женщины ухитряются вызывать симпатию даже в те моменты, когда раздражают. А раздражать она умела. Была у нее привычка вечно просить у меня помощи в бытовых делах. То телефон у нее какой-то черный и не работает, то не может найти какой-то сайт, где разыгрывали очередной лохотрон. А еще частенько нужно было найти в мессенджере фотографию племянницы и переслать ее куче родственников. Иногда даже приходилось записывать ее к врачу, ведь я же молодая девочка, прогрессивная и все знаю. А она старая дура, и у нее что-то понажималось не там, где надо, и по итогу не нажалось. Приходить она любила в самое неожиданное время. Могла постучать в 11 утра, когда я в пижаме монтировала видео. Могла в 4 дня, когда я красилась перед съемкой. Один раз вообще пришла рано утром в воскресенье с просьбой. Я, кажется, весь интернет удалила. Звали ее Нина Петровна. И несмотря на навязчивость, человеком все-таки она была неплохим. Приносила яблоки, оставляла у двери банку варенья. Всегда благодарила слишком горячо, как будто каждый раз я спасала ей жизнь. Но была связана с ней еще одна странность. К ней каждый день приходил дед. Я ни разу его не видела, вот вообще ни разу, но постоянно слышала. Он появлялся внезапно, всегда утром или днем. Каждый раз сначала я слышала, как хлопает дверь тамбура, раздаются тяжелые шаги в тамбуре, а потом раздавался его голос. Очень громкий, или нет, даже не так. Голос был напористый, хриплый, раздраженный, с той старческой злостью, которая делает любой бытовой разговор похожим на начало скандала. Иногда он просто говорил, будто сам с собой, но так, что все вокруг слышали. Частенько он ругал Нину Петровну, обвинял ее в каких-то грехах, давних и новых, понятных и совершенно нелепых. Однажды я отчетливо услышала: «Все тебе мало, ведьма старая, никак не нажрешься». В другой раз он проорал: «Я тебя и после смерти не оставлю, слышишь?» Каждый раз после его визитов в тамбуре стоял тяжелый запах дешевого одеколона с такими типичными нотками, которые обычно носят пенсионеры. Запах этот упрямо держался и не выветривался по полдня. Когда я впервые спросила соседку об этом голосе, Нина Петровна объяснила это просто. «Это муж мой. Мы уже очень давно женаты. Только живем врозь. У него дом в частном секторе, а мне там неудобно. Печка, вода и туалет на улице. Не могу я там жить. Вот он и приходит ко мне каждый день проведывать».
Говорила она об этом с каким-то странным стыдом, словно оправдывалась и за раздельную жизнь, и за его характер. Я несколько раз просила ее, чтобы они вели себя потише. Особенно это раздражало, когда я записывала видео. Просто представьте, ты сидишь перед камерой, говоришь что-нибудь спокойное и умное, а за стеной вдруг начинается старческий ор про неблагодарных баб и божью кару, и громкие хлопки дверью. Нина Петровна всегда всплескивала руками. «Да, да, конечно, милая, конечно. Я ему скажу. Он человек вспыльчивый, но не злой. Ты не сердись». «Не злой». Это выражение я потом вспоминала особенно часто. Прошло около 2 месяцев. Я уже успела полностью привыкнуть и к дому, и к графику деда-соседа. Утро, день, крик, хлопанье дверью – все это стало частью фоновой жизни, практически привычный антураж. И поэтому, когда я проснулась ночью от его голоса, я сперва даже не испугалась, просто не сразу поняла, что именно не так. Была глубокая ночь. Тишина стояла настолько плотная, что слышно было, как на кухне капает плохо закрытый кран. И посреди этой тишины в квартире соседки, судя по всему, прямо возле дверей, грохотал дедов голос. Говорил он настолько громко, что казалось, будто орет мне прямо в ухо. Но слов я почти не разбирала, только общий тон. Ярость, проклятие, угрозы, срывающийся хрип. Нины Петровны слышно не было от слова вообще. Затем хлопнула входная дверь ее квартиры, и дед начал кричать уже в тамбуре. Это меня и взбесило. Днем черт с вами, утром ладно, можно пережить. Но среди ночи, когда все нормальные люди спят, устраивать такой шабаш – это уже было слишком. Я села на кровати, включила ночник, накинула халат и пошла в коридор, по дороге мысленно репетируя жесткий, но вежливый разговор. Что-нибудь в духе «либо вы сейчас же успокоитесь, либо я вызываю полицию». Шум в тамбуре продолжался. Дед что-то бормотал, рычал, иногда будто бы стучал во что-то кулаком. Я подошла к двери и посмотрела в глазок. Там была кромешная тьма. В тамбуре не горел свет. Из квартиры Нины Петровны свет тоже не выходил. Они что, скандалят в непроглядной темноте? Это было странно. Ночью мы в нашем тамбуре всегда оставляли лампочку включенной. Она хоть и тускло светила, но все же создавала ощущение безопасности. Пока я смотрела в глазок, дед внезапно замолчал. Тишина наступила слишком резко. Мне показалось, что мое тихое дыхание разносится далеко вокруг. Рука уже лежала на дверной ручке, и тут по коже вдруг прошло это мерзкое, необъяснимое чувство неправильности. Словно предупреждение, что в следующую секунду ты можешь совершить очень глупый поступок. Я замерла и продолжила смотреть в глазок. Прошла секунда, может 2. Потом в мою дверь ударили, словно пнули ногой от души. Так сильно, что я от неожиданности отшатнулась и, зацепившись за свою обувь, упала на задницу. И сразу же дед начал орать. В этот раз он орал уже мне. Слова опять тонули в хрипе, но общий смысл был понятен без перевода. Он сыпал проклятиями, угрозами, обещал расправу надо мной. И что я паразит и сорняк, который нужно выкорчевать. И все потому, что я лезу не в свое дело и смею подсматривать. Он колотил в дверь. От приложенной силы она дрожала, словно осиновый лист. Я, уже по-настоящему перепугавшись, закричала, что сейчас вызову полицию. Благотворно на него это не подействовало. Напротив, он как будто только больше разошелся. И вновь внезапно все стихло. Я сидела в коридоре босая, вцепившись в телефон, и не знала, хороший это знак или плохой. Через несколько секунд в тамбуре раздался шорох. За ним металлическое бряцанье, словно кто-то перебирал инструменты в железном ящике. А затем последовал новый удар. На этот раз в дверь вошло что-то острое. Полотно жалобно треснуло.
В типа стальной двери появилась вмятина. Удары продолжались. Каждый удар увеличивал вмятину. Осознание вылилось на меня, как ведро ледяной воды. Дед рубил дверь топором. Ничего другого это быть не могло. Телефон в руках танцевал джигу, и я с трудом попала в кнопку вызова. Оператор полиции ответил быстро. Я успела сказать, что кто-то пытается вломиться в квартиру, назвала улицу, номер дома, этаж, и связь оборвалась. Я перезвонила. Оператор ответил снова. Я начала говорить, и вызов вновь сбросили в ту же секунду, как я произнесла адрес. В третий раз произошло то же самое. Это было чудовищно и нелепо. Настолько нелепо, что я даже на секунду усомнилась в своей вменяемости или во внятности своей речи. Топор продолжал врубаться в дверь. Я начала громко кричать в прихожей, зовя соседей, умоляя кого-нибудь вызвать полицию, в надежде, что они это услышат. Удары становились сильнее, и в одном месте дверь уже прорубили почти насквозь, и в трещине на мгновение блеснуло лезвие топора. И вот тогда из темноты тамбура вдруг раздался голос Нины Петровны. В ее голосе слышались нотки отчаяния. «Тише! Господи, девочка, веди себя тише! Спрячься! Где хочешь, прячься и не включай свет! Главное, не включай свет!» От этих слов мне стало еще страшнее. В них не было ни удивления, ни возмущения, ни попытки вразумить мужа. Была лишь паника человека, который знает, что сейчас произойдет неизбежное. Дед заорал так, что я зажмурилась. Голос у него стал уже не человеческим, не старческим даже, а каким-то рваным, как будто ревела большая больная собака, научившаяся говорить. Он начал сыпать проклятиями и требовать, чтобы соседка заткнула свой рот. Я заметалась по квартире. Спальня? Нет. Ванная? Слишком очевидно. Под стол? Под кровать? Он везде найдет. На балкон? Нет. Там 8 этажей и стеклянная дверь с тонкой защелкой. Он ворвется и бежать будет некуда. И тут я вспомнила про антресоль на кухне. Та самая старая советская над дверным проемом, забитая какими-то пакетами, коробками и забытой хозяйской дрянью. Забраться туда было нетрудно, так как рядом была как раз кухонная поверхность, встав на которую можно было с легкостью дотянуться до проема антресоли. Я влезла наверх, затолкалась меж старых одеял, пакетов и коробки с елочными игрушками и закрыла деревянные дверцы изнутри. Меж створками была крошечная щель, в которую я могла с трудом разглядеть кухню. Я замерла. Снизу доносились удары, потом длинный протяжный скрежет, словно железную дверь разорвали на 2 половинки. После этого в квартире раздались тяжелые шаги и еще хриплое утробное дыхание. На секунду мне показалось, что это какой-то дикий зверь, а не психованный пенсионер. К этим шагам примешивались шаркающие шаги Нины Петровны и ее тихий плачущий голос. «Ну пойдем домой. Ну оставь ты ее. Ну чего ты разошелся?» Дед не отвечал, только тихо рычал. Потом он начал распахивать дверцы шкафов. Шаги двигались по квартире медленно. Сначала они были в коридоре, потом в гостиной, затем в спальне. Я слышала, как он перевернул кровать. Большую двуспальную кровать. Что-то рухнуло на пол. Раздался звук разбитого стеклянного стакана. И вот он остановился прямо под антресолью. Я почувствовала это всем телом и заорал. Найду тебя, тварина! Найду и выпущу тебе кишки!» Я зажала рот обеими руками, чтобы не закричать. Он постоял еще немного, тяжело дыша. Потом шаги начали отдаляться. Раздался хлопок двери тамбура. После этого из коридора раздался тихий, дрожащий голос Нины Петровны. «Молодец, ты хорошо спряталась.
Только не выходи, посиди до утра. Он утром не придет, и утром я тебе все расскажу. Но сейчас заклинаю тебя, не шуми и сиди тихо». Я не отвечала, даже дышать старалась через раз. И правильно сделала, потому что через, может, минуту, а может, через 10, время тогда текло как в горячке. Дверь тамбура снова распахнулась, и дед влетел обратно. Судя по звукам, он пробежал по всем комнатам быстро, уже не обыскивая, а проверяя. Потом остановился где-то в коридоре и зарычал на соседку вполголоса, но от его интонации у меня заледенели пальцы на ногах. Слова я опять не разобрала. Тон у него был таким, каким разговаривают не с женой, а с существом, стоящим намного ниже в пищевой цепочке. Потом он приказал ей убираться к себе и добавил, что завтра совсем разберется. Эту фразу я запомнила слишком хорошо. Потом они ушли. Снова хлопнула дверь тамбура, затем дверь квартиры Нины Петровны, и до утра стояла тишина. Я просидела на антресоле еще полчаса после рассвета, если не больше. Слушала, ждала, прислушивалась к малейшему шороху. Наконец вылезла. В квартире было тихо. Квартира выглядела словно охотничьи угодья медведя, который всю ночь искал добычу. По полу тянулись грязные следы больших мужских ботинок. Мой телефон лежал в коридоре разбитый. Кровать была перевернута. Дверца шкафа в спальне выломана, а входная дверь, она была прорублена насквозь. Причем не только прорублена. Края щели кто-то потом будто развел руками, расширяя проход. Тонкое железо по краям разрыва торчало неровными лепестками. Я собрала деньги, документы, ноутбук, схватила рюкзак и вышла. Именно в этот момент открылась дверь Нины Петровны. Она выглянула в щель, увидела меня и почти сразу распахнула дверь шире. «Зайди», — сказала она быстро. «Я тебе все расскажу, только зайди». Я посмотрела на нее и вместо жалости почувствовала такую злость, что сама себя не узнала. «Вы вообще понимаете, что произошло?» – завелась я. «Я сейчас пойду в полицию и все им расскажу. Вы посмотрите, что с дверью. Ваш ненормальный старпер меня запугивал всю ночь. Это сумасшедший дом. А вы? Вы скрывали, что он больной на всю башку. Вы...» Она слушала, кивая и не перебивая. Потом вдруг она замерла. Глаза у нее расширились, рука медленно потянулась к губам, ее пробила мелкая дрожь. «О нет», – прошептала она, – «нет, нет, нет, он здесь». И сразу же начала тараторить, сбиваясь. «Все пошло не так, все не так, как должно быть. Тебе опять надо прятаться, быстро. Сейчас, он уже возле дома, ты не успеешь». Внизу запищал домофон. Тут же тяжелые торопливые шаги в подъезде, на лестнице. Дед не пользовался лифтом. Нина Петровна буквально заметалась у двери, умоляя меня спрятаться в ее квартире, пока еще не поздно. Но я была уже слишком зла, слишком унижена, слишком вымотана. Сейчас, когда на дворе светило солнце, я уже не боялась. Я была готова дать отпор. Шаги приближались слишком быстро, как будто это шел не пенсионер, а юный спортсмен-легкоатлет. И вот шаги раздались уже на последнем пролете. Ручка тамбурной двери дернулась, и дверь открылась, а за ней никого не было. Я стояла и смотрела в пустой лестничный пролет, чувствуя, как у меня внутри все медленно проваливается. Не было ни старика, ни силуэта, ни даже тени. Не было никаких звуков, ни дыхания, ни шороха, лишь ощущение чьего-то присутствия, словно он спрятался прямо за углом. Сзади хлопнула дверь квартиры Нины Петровны. Она что-то тихо взвыла, не крикнула, а именно издала звук животной паники и, судя по шагам, побежала вглубь своей квартиры. Все было тихо. Я сделала осторожный шаг вперед
и выглянула из тамбура. Никого. Ни звука спускающихся шагов, ни хлопка подъездной двери. Ничего. И в этот момент за моей спиной прямо над ухом раздалось тяжелое хриплое дыхание. Горячее, смрадное. Воздух вокруг заполонил запах дешевого мужского одеколона. Его одеколона. Я не успела даже обернуться. Голос за спиной вдруг заорал. «Я убью тебя, мразь!» И кто-то схватил меня за волосы. Мои руки машинально поднялись вверх, пытаясь разомкнуть чужую руку. Но руки там не было. Там была пустота. Волосы на затылке смотались в тугой клубок, поднялись вверх и потянули меня назад с такой силой, что у меня перед глазами вспыхнули белые точки. Я извернулась всем телом и посмотрела себе за спину. Там было пусто. Меня швырнуло к лестнице. Я билась, хваталась за стены, визжала, пыталась развернуться. И каждый раз видела за собой только пустоту. Пустоту и собственные волосы, натянутые вверх, словно их держит чья-то невидимая, нечеловечески сильная рука. Потом меня сбросили вниз с лестницы. Я перелетела один пролет, ударилась боком, руками, коленями, головой и на секунду вообще перестала понимать, где верх, а где низ. Но каким-то чудом встала и побежала вниз по лестнице. Навстречу мне попался сосед с 6-го, здоровый, лысый мужчина лет 40, в майке и тренировочных штанах. Он прижался спиной к стене, белый как мел, и смотрел на меня взглядом, в котором были и страх, и сочувствие, и как будто понимание. Сзади по лестнице грохотали тяжелые шаги. Я слетела вниз, едва не ломая ноги, вылетела из подъезда и едва не врезалась в 2 пенсионерок, которые как раз собирались заходить внутрь. Они сначала возмущенно закудахтали, а потом увидели мое лицо и услышали дедов вопль, донесшийся из подъезда, и словно все поняли. Да, именно так, поняли, без моих пояснений. Одна из них, сухая и маленькая, с палкой, тут же встала передо мной. Вторая, полная в платке, загородила меня собой с другой стороны. «Тихо», — сказала первая. «Не бойся, стой за нами и молчи». Дверь подъезда распахнулась. Изнутри хлестнула могучим потоком воздуха, таким, что цветы в палисаднике пригнуло к земле. Но на пороге никого не было, только голос. Проклятый дедов голос. Он доносился от самой двери, совсем рядом. «Уйдите, старухи!» — сказал он. «Не лезьте не в свое дело, старые кошелки!» Старушки переглянулись, и одна из них, полная, с неожиданной злостью гаркнула в пустоту. «Сам уйди, погонь старая!» Вторая подхватила. «Чтоб тебе ни в земле, ни над землей покоя не было! Чтоб тебя твоя жадность и в аду жрала! Проваливай, старый сифилитик!» Дед взвыл обиженно, яростно, как зверь, которого ткнули в рану. Потом все стихло. Вот так, сразу и просто. Старушки постояли еще немного, прислушиваясь, а потом Сухая повернулась ко мне и сказала: «Вот и все, пока что ушел, а тебе, голубушка, съезжать надо, сейчас же». Я смотрела на них дрожа и уже не пыталась строить из себя разумного человека. «Кто это?» – спросила я. «Что это вообще такое? Что здесь происходит?» Они переглянулись снова и рассказали все как есть. Деда звали Петр Степанович. Умер он лет 10 назад. Тело его, по слухам, до сих пор лежит в квартире Нины Петровны. Когда дед умер, она отказалась его хоронить, отказалась отдавать на кремацию. Тело лежало и постепенно пропитывало подъезд своим смрадом. Так длилось несколько месяцев. Жители подали коллективный иск, суд вынес постановление о принудительном вскрытии квартиры, изъятии тела и определении Нины Петровны в психиатрическую клинику.
для постановки диагноза и оказания психиатрической помощи при необходимости. Приехали приставы, полиция, психиатрическая бригада. Пришли, попытались войти, и дальше началась та часть истории, которую жители подъезда рассказывали уже шепотом. Раздался сильный шум, грохот. Весь подъезд услышал грохочущий голос Петра Степановича, который вообще-то был уже мертв как несколько месяцев. Из той квартиры так никто и не вышел. Следом приехало еще больше полиции. Они грубо залетели в квартиру пенсионерки. И вновь поднялся невообразимый шум, в центре которого опять был голос деда. Эти уже смогли выйти из квартиры. Вышли оттуда белые, держась за стены. Здоровые бугаи из полицейского спецназа рыдали в голос. После этого в квартиру еще пару раз приезжали какие-то люди в штатском. Заходили, проводили там несколько часов, затем спокойно выходили и куда-то уезжали. И все, полиция больше не приезжала. Никто из властей не приезжал. Но с того момента трупный запах пропал. Соседи было решили, что властям все-таки удалось забрать тело и определить бабку в психушку. Про голос деда, что слышал весь подъезд, коллективно решили забыть, словно его вовсе не было. Но не тут-то было. Буквально через несколько дней вновь раздался дедов голос. С утра он ругался на жену и требовал сварить ему чего-то пожрать. После этого дед полчаса орал в подъезде и посылал кого-то нахер. После этого из подъезда вышла Нина Петровна, разрушив миф о своей госпитализации. И с того дня дед приходил ежедневно. Следом пропало несколько соседей. Они не хотели мириться с этим и требовали выселить бабку и угрожали, что будут жаловаться наверх, вплоть до президента. Однажды эти люди просто исчезли. Одновременно. После этого дом понял простую вещь. Если Петра Степановича не трогать, он ведет себя терпимо. Он приходил днем, шумел, ругался, роптал на чужие грехи. Но кроме того, иногда он даже мог оказаться полезен. Однажды к жильцу с 4-го этажа днем полезли то ли квартирные воры, то ли какое-то бандючье. Дед их заметил, спустился тайфуном с 8-го этажа и так их отметелил и напугал, что те потом сами вызвали полицию и дожидались ее во дворе, не желая больше заходить ни в подъезд, ни в собственную машину. «Именно поэтому никто отсюда и не уезжал», — сказала полная старушка. «Мы как под охраной живем. Главное, не мешать ему и не становиться ему врагом. Но ты уже стала ему врагом», — добавила сухая. «Не знаю, что такого ты сделала, но теперь он тебя не оставит. Уходить тебе надо. Сейчас же». И я ушла в тот же день. Съехала. Хозяин квартиры начал было возмущаться, но когда услышал историю про деда и про разрубленную дверь, сразу как-то паник и согласился совсем безропотно. Даже отдал мне все деньги, что я ему платила за проживание. Он же собрал мои вещи и привез их мне. Сам вызвался, сказал, что так будет лучше. Я сняла другую квартиру, затем вновь переехала. Потом через пару лет купила свою, в другом районе, на другом конце города. Жизнь, как это водится, постепенно затянула все будничным. Работа, ролики, новые знакомые, кот, которого я завела, чтоб темными ночами ощущать тепло. Иногда мне казалось, что все произошедшее было просто чудовищным эпизодом, неправдой на границе сна, ночной паникой, коллективной деревенско-подъездной легендой. А потом я купила новый микрофон. Его бывшая хозяйка попросила меня за ним заехать к ней домой, потому что у нее 3 детей, недавно родила 4-го и просто физически не способна выйти из дома дольше, чем на минуту. Я приехала по адресу, который показался мне смутно знакомым. Когда я подошла к подъезду, меня прошиб озноб. Это был тот самый дом. Женщина с микрофоном жила в соседнем подъезде, не в том, где жила я.
Словно в забытье я забрала микрофон, тупо поблагодарила и попрощалась. Выйдя на негнущихся ногах во двор, я посмотрела на тот подъезд, где жила несколько лет назад. Тот же палисадник, те же машины, что и прежде. На лавочках сидели старушки. Не понимая, что делаю, я подошла к подъезду и дернула за дверь. Она, естественно, не открылась. Одна из старушек спросила меня: «Милочка, ты к кому?» Я повернулась к ним и узнала в ней ту самую маленькую старушку, что защитила меня от деда. Она тоже меня узнала. «Ой, божечки, что же это делается? Золотко, ты никак вернуться решила? Может, не стоит? Петр Степаныч, он такой злопамятный, он точно тебя не забыл». В этот момент из открытого окна подъезда на 8-м этаже раздался крик. Кричал тот самый голос, кричал что-то неразборчивое. Я угадала там лишь слово «неблагодарная». Бабки зашушукались, обсуждая случившееся. Маленькая старушка обратилась ко мне. «Девочка, на твоем месте я бы сейчас же ушла отсюда подальше. Эта старая сатана уже вылезла из берлоги и сейчас будет выходить из подъезда. Если он тебя увидит, будет лихо». Я молча, не поблагодарив, развернулась и побежала, куда глаза глядят. Пришла в себя лишь за несколько кварталов. Меня бил озноб и жутко тошнило. Больше в тот район я никогда не ездила. И теперь каждый раз, когда кто-то начинает громко говорить в подъезде, я словно подпрыгиваю на месте, и сердце начинает заходиться. Воспоминания об этом проклятом старике до сих пор меня преследуют.